Меня зовут Илья Скубак, я из города Ахтырка, Сумская область, Украина. Своей деятельностью начал, лет 17, прям серьезно в 20. Потому что именно в 20 лет я начал делать свои первые металлические работы. До этого были различные эксперименты с холстами. К залу я пришел благодаря моему отцу, который является жестянщиком. Если сказать в двух словах, то он делает различные металлические изделия, трубы, колены для различных газовых котлов. Он может сделать из металла любо что. Я помню, он сделал 3 металлических рыцарей, и доспехи были просто идентичные в музеях, просто один в один. Я вообще начал их делать после 22 года, когда началась война. Не было ни ресурса, ни материала. И я решил, что с того момента я буду работать с тем, что мне попадется под руку, что я буду всеядным в искусстве. С начала миграции это еще больше укрепилось. Просто в каждой стране доминирует какой-то свой материал, который я нахожу на улице. Не знаю, где-то больше колес, где-то больше бамбука, где-то стиральных машин. Все же глобализация все уравняла, и одни и те же самые материалы попадаются везде. И чем богаче страна, тем богаче ее мусор. И это можно проследить в некоторых работах. Тонкие, честные материалы, которые сами говорят за себя. Не нужно ничего придумывать, выдумывать какие-то миры, какие-то пространства, что-то копировать. Это существующие материалы, которые окружают, они под ногами, под рукой. Это моя палитра — это то, что меня окружает. Это опять же симбиоз, это танец. Бывает, конечно, исключения, но в основном она работает вместе. Потому что они сами по себе уже несут содержание и какую-то историю. Они уже отжили свою первую жизнь и отправились на улицу. Я трансформирую их каким-то способом и даю им второй шанс. Некоторым даже 5 минут славы в галереях. Представьте, мусор, который попадает в галерею и получает 5 минут славы. А затем некоторые из них снова попадают на улицу. Это довольно-таки интересно здесь смотреть на историю материала. Конечно, высказывание, но форма является телом и плотью. Это как тело и дух, или внутренний голос, смотря кто во что верит. Они живут в симбиозе, и хорошее искусство должно иметь то и другое. Это проект, который мы сделали с моими друзьями. Каменная летопись, в которой мы отображаем какие-то мировые события, наши размышления, темы, которые нас волнуют. Это какой-то ответ на инфошум современности, поколение рилсов, тиктоков, где все куда-то быстро несется, и ты не успеваешь схватиться за новость, как она уже устаревает, и новости просто как снеки. Мы намерены
запечатлеть и оставить это для будущих поколений, которые будут жить уже в других мирах. Возможно, уже для тех людей, для которых самолет будет каким-то мифом про слонов, которые держат землю. Есть какое-то определенное чувство, что вот если сделаешь чуть-чуть больше, то это уже будет перегрузка и все. Да, про это очень часто я думаю, потому что каждый материал, который нахожу, это случайность. Да, я особо и не понял. Это не то, что было какое-то решение, что вот сегодняшнего дня я художник. Это как-то накрыло. Не знаю, я отношусь к этому как к какой-то болезни, потому что это мешает жить. Да, мне, как каждому художнику, конечно, важно, чтобы работы сохранились, чтобы осталось какое-то наследие. Тем более искусство является средством бессмертия. Ну и также хочется, чтобы что-то было сейчас, не потом, когда тебя не будет, а сейчас. Потому что все, что будет потом, это уже не имеет значения.